Она Гузель Уразова, как всегда, очень шикарно вот так выглядит. Короче, мне нужен микрофон доктор, потому что мне микрофон урнат, киген колбаса ливерная, но я побоялась ливерной колбаса, мне Гузель Уразова интервью алала, потому что обидится доктор. Короче, доктор Гузель Уразованың артисттары до такой степени работящий даже мына юқларға вақыттары жоқ, мына прямо на ходу юқлап кеткен бір егет. Прикиньте, Гузель Уразованың концерттары это настоящее мега крутое шоу. Даже мына көп артисттар мен алғаным бар интервью, они говорят, біз Гузель Уразованың концерттарын қарап, вдохновляться етіп, и тоже такие концерты начали делать. Вот говорят, что Гузель Уразова наняла себе режиссера-постановщика московского какого-то крутого. Гузель Уразова даже гримерка очень красиво одета. Всегда выглядит шикарно. А бывает, что дома вот вы ходите так, тяп-ляп, вот, футболка, шорты какие-то, без макияжа. Что, Юрий Ильич? Конечно. Да? А я вот ни разу не видела, что у вас без макияжа. Вы меня без макияжа не видели? Да. Вы Сегодня после концерта я все стираю. Короче, ну так, после концерта мы увидим истинное лицо Гузель Уразовой. Без макияжа. Это не так плохо. Как звучит? Дұрысын айтқанда я сама крашусь. Да? В основном. Но когда большие крупные концерты, я уже приглашаю специалистов, у меня их много. Украшения Лары, которые вот она выступает в украшениях, это все бижутерия, между прочим. Ну, не совсем все, высота, да. Бижутерию кувыряк. Почему? Потому что они больше, ярче, так скажем, да. Разные формы могут быть. Нет, там есть очень много оригинальных, очень хороших, качественных, да. Короче, это качественная бижутерия. Прикиньте, если Гузель Уразова будет делать так, королева татарской эстрады тебе отдавала халатына даже, прикиньте. Это, кстати, мне подарили. Я так себе так не позиционирую, но мне это подарили. И сегодня каким-то образом он оказался со мной. Алтай всегда говоришь, что халат-то. Гузель Уразова всегда ходит на каблуках, представляете? А у вас какой рост, Гузель Уразова? 170. 170? Бәлеш, мин бәлеш, мин бәлеш, бәлеш, мин бәлеш. Я вот 170 и без каблуков. Без каблуков? Ага. Я сниму. Алдана. Может, мне уже меньше стало? Не, нормально. Нифига не 170, доктор, обманула. Года свои берут, а зря кішірейесің. А сколько лет? Подожди, сколько мне лет-то? Блин, что забыли, сколько лет? Сенсация года. Гузель Уразова забыла, сколько ей лет. Подожди. 42. Я сказала 42, мне еще будет только. Мы хотели снять гримерку Гузель Уразовой, но нам туда доступ закрыт. Понимаете? Ну, слушайте, ну правда же? Скажите, пожалуйста, почему нельзя показывать гримерку Гузель Уразовой? Dünyada bulaydı mı секретный böyle Ага, fişkalar, ага. lazerlik fişkalar var şu an. А что за фишки там Ну есть? bak ko'rsatib Давай былай aytamiz. Yangi yil oldidan sen bilan tag'in bir ko'rishamiz da. Ага. Men ko'rsataman. Какие-то фишки есть секретные, что гримерка, и нельзя показывать. Оказывается, Гузель Уразова своим зрителям дарит подарки. Она карала вот такие вот платки. Только для тех, кто принесет цветы. Между прочим. Ох ты! О, красиво! Даже очень интересно. Эрганда Юрьевна, скубрак что-нибудь подарит? У меня очень много всего есть. Я же шью коллекцию женской одежды. Да? У меня есть свой бренд, да, Фалберис. Я вообще впервые слышу. Это представляете, ма? Гузель Уразова-то оказывается Кстати, дизайнер. Вот, даже он пакеты были и семейный бар. Представляете, ма? 1,5 года назад мы запустили. Ага. Там очень большая коллекция. Юбки, брюки, Ага. костюмы. И как называется? Гузель Уразова бренд. А все платья, вот все дизайны, получается, вы придумываете. Да, там подборка, пошив, он полностью мы сами шьем. А где шьете? Шьем здесь, в России. Я хочу показать, что творится вообще за кулисами. Рубашка кемден-дорогая. И смотрите, сколько энергетиков. Мама. Қараңыз, достар, художник по свету мына ушла Юрий. По совместительству, каскадер еще ведь мага. Сколько платят вот за такую работу? Каневская тайна. Как всегда, доктор. Білмәгәндің біләгі тыныс дейді рана. Как вам работать с Гузель Уразовой? Хорошо, все нравится. Да? Да. Ну скажи что-нибудь плохое, блин. Нет, нельзя так. Эй, блин. Барабанщик Гузель Уразовой. Его зовут Игорь. Короче, достар, вот такие вот барабаны стоят 300 тысяч. Вы знаете?
Разведен. Разведен? Почему все артисты быстро разводятся и Ну, женятся? потому что никто не вывозит. Ага, столько ваши концертов. гастроли, да? Конечно, да. Ну, встречаюсь с артистами, да, с танцорами, да, барабанщиками, гитаристами. Алар в основном все разведены или по второму, третьему браку у них у всех. Прикиньте, Дустар. Ну, Ильдар Хакимов это не относится, он свою жену обожает, я как понимаю. Хотите увидеть автомобиль Гузель Уразовой? Крутой 001. Представляете, Дустар, электромобиль. Прикиньте, и она стоит, знаете, сколько? Я не знаю, конечно, за это меня Гузель Уразова убьет, наверное, но я скажу, 9 миллионов. Долбом. И что я думаю? Прикиньте, именно экран бунда, офигеть! На этих фурах, на этих двух фурах Гузель Уразова возит декорации. Прикиньте, только декорации и целые фуры! Все, костюм в усах. Это жемчуг. Жемчуг? Кетеле. Уразова не только одна поет тевәйтем бит инде, даже Нахадар приобщила к этому делу свою дочку Эллари. Капец красивая девушка, обалденной красоты, похожа на папу. Папа у них тоже обалденный, очень красивый мужчина. Но на самом деле Ильдар Хакимов нахматор мужчина, мне нравится. И мне больше всего нравится у него вот эта родинка на носу. Так охота вот так прям потрогать по-настоящему. Она родинка, да, вообще круто, блин. Какая-то изюминка. Ой, блин, ой, вот так. Надеюсь, не слышал это? Кто скажет, вот, что у него 4 детей, а? Вообще кошмар, стройненько. Ну, наверное, вообще ашама, я так думаю. Это же надо было. Мен тут бала тапхам, я не представляю, что бы со мной было. Мен бунда біреуді тауып, посмотрите, в каком я состоянии. О чем мы никогда твой вес, рост не говорим? Это секрет, тайна. Машкалар, ümit şeşeri Quyoshli oq baxit uylashi Привет. Привет. Эй, Ларри, мы вас поснимаем, да, немножко, можно? Накрашенная же красивая. Эй, Ларри, вообще обалденная красотка. Чуть-чуть поснимаем, можем сделать до, после. Короче, доктор Эллари не разрешает снимать ее пока до. Пару вопросов можно же задать? Вы можете с папой поговорить, что нужно отвечать, что нет. Тут все по разрешению, да, но его не захотят. Никто ничего не говорит без его разрешения. А, это на каждый костюм свои эти, да, украшения, да? Офигеть. А можно открыть посмотреть? Ух ты, офигеть. Вообще круто. Ты что, настоящий жемчуг? Иди сюда. Это настоящий жемчуг? Я же говорил, ты не верила. А вот так, ты да, костюм, тура, вот этот вот. Даже носки с тобой, представляешь? Прикиньте, у Гузель Уразовой даже носки в коробке лежат. Нет, это, кстати, для Ильдара. А, да? Вот, прикиньте, хотите увидеть, какие носки носит Ильдар Хакимов? Он носит вот такой вот коробочке. Вот, смотрите, какие носки. Или это трусы? А, это трусы! Прикиньте, вот, в коробке вот так Гузель Уразова. Что ты найдешь? Это для своего любимого мужа вот трусы и носочки. И ушай коробка на выглядит. У вас все должно быть четко, красиво, аккуратно. Что это? Ну, когда ты знаешь, где что лежит, это уже удобно. Ага. Поэтому я люблю, когда я знаю, что где лежит. Да. Ага, порядок любите? Порядок очень люблю я, да. Угу. А дома как? Дома тоже порядок люблю. Когда у меня есть время, конечно, я сама уборкой занимаюсь, но когда у меня его нет, там все копится, потом я опять все это убираю. Знаменитый корсет Гузель Уразовой, сделанный из чистого жемчуга. А вы же сами сказали или нет? Да. Наверное, здесь и чистый жемчуг есть. Его очень долго делали. 4 месяца? Вот этот корсет делал, вручную все. Обалдеть. Короче, бүтін Татарстандағы жемчугтарды ейіп алған да бір дизайнер қыдықайып өтіп. И ішлеген мына осындай корсет. Екет ауыр, как это носите? Килограмм 10, наверное. А вам не тяжело? 10 килограмм. Мына әртистердің тұрмышы еңілте бойдайғы достар. Алар бір ер-ердарға сығыр үстін 10 килограмм киім киелер. Представляете ма? А в этом платье же еще надо двигаться, достар, и петь. Мен бір куплет ер-ердағанса уже задыхаться итті. Второе отделение костюмов нету вообще, они в чем будет? Дизайнерimiz алып келген кеше бүгін дағы костюмдар. Кеше ол барған күні міне сақтап отырған.
тігуші, короче, бүтін чатлардағы, представляешь, перепискаларына сызып берген, WhatsApp'та, Telegram'da, бүтін жерде, короче, удалила, говорит. Нейінде от янады, короче, офисында, өзі шықмайда, кірмейда, в общем, бүгін заявление жазды полицейға. Короче, ну, просто человек пропал, удалился переписки, не отвечает, телефон не берет, и все. То есть и костюмов нету на второе отделение у нас. И деньги взяли? Ну, деньги давно взяли, конечно, они же без денег не начинают. Офигеть, представляете, мы Гузель Уразова, швея, представляете, мы, которая шила вот эти костюмы, деньги взяла, в итоге пропала, не отвечает на звонки, и прикиньте, тут так, и костюмов нет. Дело рук конкурентов? Скорее всего, может, да, заговор какой-то. Прикиньте, и сейчас на эту швею написали заявление в полицию, и чем дальше вся эта история закончится, узнаете только у меня, доктор. Ну, нет, это похоже на умышленное специально, потому что, вот, ну, перед фактом, да, вот завтра выступление, и как бы, Короче, и она пропадает. Короче, хотели сорвать концерт Гузель Уразовой. Представляете, доктор, что тут творится за кулисами? Это, конечно, концерт Караева весь матур и красивый, да, а тут бац, за кулисами что творится? Даже концерт срывать сын, костюмы воруют. И это все дело рук, я думаю, конкурентов. Примерка танцоров. А вы давно с ней работаете? Третий год? Офигеть, это вообще большой стаж. Как получает танцор вообще? Чего ты вообще? Как? Никто ничего не хочет раскрывать, это нечестно и вообще не интересно. Ну-ка давайте скажите хоть пример. Итак, доктор, рубрика «Дана Шая». Сама артист балета Гузель Уразовой с шикарнейшими волосами. Смотрите, какие очень красивые волосы. И очень красивая, стройная девушка. Как зовут? Аделя. Аделя Киевя Туген, доктор. Сколько лет? 22. 22. А чё это нету парня вот такой красивой девушки? Почему? Много работаем, мало отдыхаем. Да? Ну, имейте в виду, доктор, Егиттар, она будет постоянно в разъездах. Очень много работает, танцует. Какие требования к мужчине? Ой, требований много, конечно. Шейх. Какой? Шейх нужен. Шейх? Вы тоже не замужем, что ли, девчонки? Нет, не мне, Аделя. Короче, оказывается, Аделе нужен только шейх. Арабские шейхи, ссылка автохалдрам, языка. Почему запела на русском? Ага, не раньше же никогда не пели на русском. Ну, честно говоря, я уже 21 год пою. И мы гастролируем по всей России. И наши зрители, они всех национальностей. Несмотря на то, что я 20 лет не пела русские песни, они все равно приходили. Они надеялись, что когда-нибудь я уважу. Вот, допустим, на башкортша мен жырлайым, татарша жырлайым, мен русша жырлайым, түркша жырлайым. Мен түрлі тілдерде жырларым бар. А вы всегда так же не помогаете, да? Одеваться там? Ну, обязательно, как все. Так прям трогательно Ну, как, смотреть. это трогательно разве? Да, это такой очень трогательный момент. Это трогательный момент. Трогательно, шишиндрам, киндрам. Даже сестерым поправлять это. Ты же любишь германский достар. Цвета, потом будет. Потом манекен. Задать пару вопросов зрителям. Вы хотели, чтобы она выкладывала в Инстаграме побольше? Мне очень нравятся ее рилсы. Ага, рилсы, только рилсы. Ну нет, тоже. И иджаты, да? Дети. Ага, семья, дети, да? Вы тоже следите за ее сторисами? Обязательно. А вам нравится, когда она выкладывает огород там, Да, оденется? очень. Да? Вы какой последний скандал с Гузель Уразовой помните? Платье у нее потеряли. Вот, да. Платье пропало. вот, наконец-то красивое с что-то. рукавом, да. Да, Платье вот. у нее чуть не украли. Украли, между Ну, прочим. да, между прочим, потом украли. вернули же. Ну, потом подложили, прикиньте, Да? потому что Да. испугались, они узнали, что это... Но она же шила такое Они же. нашли же вора. Микрофон, говорите, он работает вообще-то. Но миңа бик тә эшле, бик тә талантлывый. 5 балалы ана дип әйтмәссең. Ой, висел, что ли, оно-ка? Ой, Значит, бишенчица была. Это менің апам да енді күні түні сізді қарайды. Представляете ма? Альфия апаға қайнар сәлем. Извините, достар, дәмні. Қараңыз, көпме ите бар анда. Итеуін арығына қалғанда. Очень вкусно. Вот, видите, қонаққа келген кісіге ничего не завкатый. Даже меня сахар берділер. Представляете ма?
Буря каша утренним. Чисто случайно курып калдым. Гульнас Асаевна. Хәзер мин чебурек дожу. Ой, как от вас вкусно пахнет чебурек. Я косун там ли Асаевна? Меня ярамай. Почему? Потом не желудок тоже. Да? Мен сирлебешін, шебешін. Вы какими судьбами Мына здесь? Гүзәл Уразованы төшереп берәбез. Шулаймы? Ае, какими судьбами? Біз этот просто қора келдік. Гүзәл Уразованы как Ие, понял? Офигеть, вот Я же прикиньте, вот так. фанатка, я же фанатка. Что, Гүзеля правда, фанатка. что ли? А чего вы мне отказали это в один день со звездой? Вот Гузель Уразова согласилась, а вы отказали мне. Я думала, у меня там будет операция по увеличению груди, но в итоге нам отказали. Короче, доктор, Гульнас Асаева, оказывается, хочет сделать операцию по увеличению груди. Но меня Прикиньте. отказали, меня Почему? отказали. Почему? Ну, сказали, пока коротметик. Почему? Вот Хаумагат. Это Гульнас Асаеваның суженый. Да, суженый ряженый. Почему вы хотите, чтобы Гульнас хотела увеличить груди? Почему? Классно же было шла келіп. Офигеть! Классно же Представляете, у нее так вроде все красиво, хорошо. Очень даже очень хорошо. Ой, Это музыка надо кайфовать, что ли? Николай, ну ты клёвый на самом деле. Ой, какая красавица ты. Ой, ты мой маленький пупсик, какая красивая. Ой, шундай матер виту. Папа нахшага вообще копия. Ух ты. Гузель Уразова потеряла голос, представляете, ма? А у нее сегодня концерт. И что же будет дальше, вы скоро узнаете. Гузель, а что, как так получилось, что голос пропал? Часто такое бывает? Нет, это очень нечасто бывает. Это сезонный. Это сезонный грипп, нәрсе все Да? болеют. Многие так. Вот у меня тоже голос пропал. Все, в общем, жырлап шыққанша уже тауыш утра башлады, и бүгін міне өзің шітесің. Ага. А как вы лечите это? Ну вот у нас есть специальный врач, фониатр. фониатр называется. Сколько концертов впереди? 9 концертов. 9 концертов? В Казани. Вот я же вам сказала, надо петь под фонограмму. Тогда бы вы не потеряли голос. Нет этих фонограмм. Да нету, что ли? Новые песни. Надо записать срочно фонограммы. Врач находится в оперном театре, что ли? Такие фониатры, такие врачи специализированные, они находятся только вот в таких, где поют. Правда, что ли? Да, у них есть свой кабинет. Вот Вы фониатр. представляете, мы Здесь тут специальный фониатр есть. Видимо, если нагрузка на связки стала. Под конец концерта вообще уже почти села, да. Может, меня тоже проверить? У меня тоже голоса нет. Такая гиперемийка вся. Давай посмотрим. Так, вы язык высовываем как можно больше, ладно? Так, еще. И так. Трахея вся воспаленная. Давай я связки хорошенько вижу, ладно? Это вот все это результат болезни. Даже ротик шире открываем. Или мне самой держать, что ли, уже? Такой Да, строгий пойдем тебе. врач. На связке у тебя есть кровеносный сосудик. Петь тебе нельзя. Петь нельзя. Если будешь петь, у тебя будет кровоизлияние. Давай как-нибудь это... Когда концерт? Сегодня. 9 дней подряд. У нее просто кровоизлияние будет на связке сосуд, и потом одна с этой стороны связочка полностью это слизистая закрыла ее. Так что, моя хорошая, или без голоса останешься. Давай отменяйте как-нибудь. Давай. Да, поем. Это же сосуд. При нагрузке он просто лопнет и будет кровоизлияние. А потом вообще не сможешь петь. Это первый случай такой, это первый? Ну, не первый уж. Было такое. Было? Да, один раз уж там допели. Там, по-моему, 4-5 концертов она отмучилась. Вот. А один раз вообще просто перенесли концерты. Она хотела петь. Я говорю, нет, не будешь петь. Потому что я говорю, ну, зачем ты себе сейчас угробишь просто все. Гузель Уразовой и муж, и менеджер, и продюсер. Это правда? Это правда, да? Да? Ага. А финансами кто управляет у вас в семье? Тагын нәрсе. Ну вот у нас финансами Альберт управляет. Ну,
В основном решение принимаю я, Гузель управляет. Ну такой хитрый, блин. Всегда это прямо на вопрос не отвечает. Прикиньте, слышали, да, что она может остаться вообще без голоса. Ей вообще запретили петь. И еще хочу сказать, Туфтар, про Ней. То, что рубрика, конечно, «Один день со звездой» у нас пошла вообще не по плану. Рыдает прям захлеб. Я, говорит, не хочу отменять. Я буду работать. А как она будет работать, если у нее голос нет? Рисковать. Рисковать, чтобы потом вообще никогда не петь, что ли? Но, видите, это может стоить ей вообще голоса. Очень жаль. Амин, конечно же, планировала, Туфтар, что вообще полный день сниму, балларын курхатам, үйін түшірам. Вообще у меня грандиозные планы были, но не всегда, Туфтар, наши планы турмушка аша. Meni yaratan seni kırmış Min bitsina aşık Скандал у вас был с Элвином Греем. Я даже сторис ваш видела. Вы плакали. По истечении времени только понимаем, что ситуация какая была. Автор слов дала нам авторские права исключительные, отдала также Элвину Грею исключительные права, а также еще и пошла и на себя зарегистрировала и пошла, сдала документы в РАО, то что она имеет право получать авторские вознаграждения. Год этот конфликт не могли разрешить. Элвин Грей и Гузель Уразова. Год-полтора, наверное, может быть. Уже выложили. Гузель Уразова, типа, воровка. Прям так и выложили? Да, ну позже такой был. Я не знала, не видела. Да, воровка. Я тут получилась крайне, на самом деле. Была совершенно ни при чем. Все из-за одной хитовой песни. Очень красивая. Встретил меня, субханаллах Увидел меня, альхамдулиллах Какой хороший, машаллах Мы будем с тобой, иншаллах. А как вы похудели-то на 15 килограмм? Как так умудрились? Честно говоря, я хлеб не ем. Хлеб вообще не едите? Нет, я уже год где-то хлеб не ем. Мясо не ем. Мясо? Вы вегетарианка, что ли? Прикиньте, Туфтар, сенсация года. Гузель Уразова, вегетарианка. Я просто слышала то, что кто не ест мясо, тот у них организм омолаживается. Ешь курное мясо. Вот поэтому, наверное, да? Надеюсь. Я Рыбу. очень люблю рыбу. Я ем овощи. Вот шоколад я ем. Да? От Я не шоколада могу смогли шоколаду отказаться. сказать нет. Не могу я ему сказать нет. У Гузели Уразовой особенная любовь к шоколаду, Туфтар. Билет коек. Будете приходить на концерты, приносите шоколадки. Это не реклама. Шучу. Шучу. Риттер Спорт. А в Уфе планируете концерты? Был Алаберса была с декабря, с 1 1 по 10 декабря Киязала Сколько концертов планируете? Ну, пока 10, потом. 10 только в Уфе? Да. Офигеть, туда, представляете? Для начала ты даешь еще. Гузель Уразова очень дисциплинированный человек. Ничего лишнего не скажет. Ну, это воспитание, наверное. Воспитание, да? А вообще вы кто по национальности, если честно? Потому что я тоже слышала информацию, вот иногда говорят, Гузель Уразова сказала, что она башкирка. А потом где-то я читаю, Гузель Уразова сказала, что она татарка. Гузель Уразова Пермь башкорты дип әйтәләр, был ысынмы? Сын. Ләкин мин татар, үзем минем паспортымда бүгенге көндә татар дип язылган. Получается, кто по национальности? Или у вас это адская смесь? На ДНК не сдавали? Сейчас сдают, сейчас модно. ДНК не сдавали. Надо сдать. И потом пригласите меня, и мы вместе все им расскажем, кто вы. Сейчас мы увидим легендарную машину Гузель Уразова. Бұнда машина тегі бірден карнивал ғымақ, достар. Вот, арта 2 урын, вообще комфортный. Потом бұнда 2 урын, и алда. Это вообще как микроавтобус, представляете? И эту машину они купили специально, потому что у них 4 детей, достар. Ну, чтобы вместе всей семьей ездить, да? А это балларда кем вообще карай? Кто присматривает за ними? Минем әтием белән әнием. Ага, они с вами живут, что ли? Ну, безнең белән яшиләр дип әйтә алмыйм инде. Алар үзләренең яшәр урыннары бар. Но постоянно балалар белән. Ага, получается, они рядом с вами живут. Әйе. Вы им квартиру купили? Нет? Юк, үзләре алдылар. Я слышала, что ваш отец занимается лесом. Правда, нет? Да нет. Нет? У меня отец всю жизнь на фуре ездил, Ну-ну. на машине ездил. Да? А ты в курсе, что сенин әтиен Я в курсе, да.
аларның үйлеріне сып кетірген. Да. Кіші. Элек Пермь өлкәсеннән алар ташыганнар инде. Альберт нам так сказал, что Аскар абый безгә Сезнең йортыгызны салырга агачны ул алып килгән. Да, мен бірімсе көрем и еду электромобильда. Оказывается, вообще такая тишина, бір тауышта сықмай. А зачем вы купили электромобиль? Вы типа гринписовец или кто? В ногу со временем, так скажем, все же пользуются, и мы что-то тоже захотели. И получилось так, что вот мы привезли, все такие, а что это? Да? Он что, без бензина ездит? Я говорю, да, на розетку, и поехал. А где розетка готова? Дома? Но есть специализированные места, где можно заряжаться. Еще дома заряжаем. 220 Офигеть! Прикиньте, Как достар. Как утюг заряжать треба. Прямо үйнен Гузель Уразова машина заряжать треба и шап сығып кете гастрольға. Прикиньте, а зимой? А зимой мы еще не А мы не ездили, не знаем. А вдруг она зимой не будет ездить? Будет. Будет, да? Сенинде. Аккумуляторы говорят, на меньше хватает дилер. Да? Не, айфонның не аккумуляторы тоңса сөніп кетеді шunu. Представляешь? Сомнительная перспектива. Ну, электромобиль ғана. Шынан сразу на ладу перейдете. Есть холодильник, кстати. Холодильник? Микроволновка есть. Микроволновка. Вот она. Офигеть, достар, қарағыз. Так, мы делаем разбор холодильника. шоколад. Мына, қазір біледі, достар, Гузель Уразова ненде шоколад ашай. Бапаевский. Опять шоколад ручной работы. Айтып кетінде, что Гузель Уразова любит шоколад. А вы своих детей сами кормили, да, грудью? Аллаха шүкір. Всех? Всех. Сама. Офигеть, представляете, да? Кого-то до 8 месяцев, кого-то до годика, год и 2 было. У нас их 4, поэтому. Ага. Вот Гульнас Асаева говорит, покормила грудью ребенка и сейчас хочет переделать своей грудью, еще побольше сделать. У вас нет такого желания сделать груди себе такие, как у Памелы Андерсон? Кстати, желание есть. Есть? Офигеть, прикиньте, тут так, Гузель Уразова хочет сделать себе груди. Но, опять-таки, разрешат ли? Да? И кто это должен разрешить? Ильдар Равильевич? Ильдар Равильевич, вы разрешите Гузель Разрешаю. Уразову? Как вы вообще познакомились с Ильдаром Хакимовым? И как вы в него влюбились? И первое свидание? Первый раз я увидела его со сцены, он пел. Ага. Кстати, про родинку ты меня спрашивала. Ага. Как раз я-то на родинку смотрела, его показывали в большую камеру. Такие, о, как красиво. Ага, Гузель Уразова в первую очередь влюбилась в родинку Ильдара Хакимова. Достар, что у него очень сексуальная родинка. И вот Гузель Уразова тоже это заметила и влюбилась сначала в его родинку, а потом только в него. Так получилось, что он работал у Салат Закевича, а меня пригласили на гастроли к ним тоже Салат Закевича. И так получилось, что мы там встретились. Ну, Сели в автобус, поехали договорились. на гастроли. Да. Но на меня упала сумка Ильдара в голову. Прикиньте, это судьба, Достар. Ильдар Хакимовтың сумкасы ауыр, Гузель Уразованың башына түшкен. Суженый. Или шума түшкен күмішім, башыма түшкен сумкам былай. Вот. В общем, он такой, и сразу Ильдар такой, о, это моя сумка, говорит, там, говорит, не садись, садись, говорит, рядом со мной. Если я пересяду, мне даже там комфортнее будет сидеть. Ведь 1 декабря за 5 минут до Нового года Сделал предложение? он пришел с кольцом, сделал предложение, и пока часы 12 стукнули, я подумала, год. И на следующий год, получается, я сразу сказала да. Это самое романтическое предложение на сегодняшний день, которое я знаю. И это было 21 год назад. Смотрите, Достар, у меня Приглашаю на Уфимский концерт. VIP-приглашение, между прочим. Да, в Вот, декабре. видно, какая я крутая. Мне сами артисты VIP-приглашение делают. Вот так вот, да?